Passat CC. С провокатором опять. Ага. Снимаем опору. Снимаем, то есть, амортизатор. Машина полностью в техническом, в хорошем состоянии. Фонарика нет всегда. Амортизатор в порядке, верхние опоры новые, сайлентблоки новые, все в отличном состоянии. А есть небольшой стук, пружину отдает конкретно, и мы предполагаем, что это забирает сам виток, а посадочное место амортизатора. Вот сейчас будем снимать и смотреть, если там следы трения, биения, там что-нибудь еще. Вот. Так, разборочка. Оп, оп. Покажу, что там. Не покажу. Оп. Опора новая. Подшипник новый с пыльником и отбойником. Так, смотрим. Стих, давай тут затирание. Давайте посмотрим. Еба, что ты, сука, шкрябаешь, блядь? А вот эта часть, такое чувство, что без матюков. Да. Вот когда пружина складывается, такой звук дын-дын. И очень конкретно слышно. Она никогда. Когда дождик, отлично, как новый. Только подсохнет, начинает сразу в этом месте крепко шуметь пружина. Понял, что? Нет? Замок для чего? Ну чуть-чуть углубление туда, да? Чтобы мы не смотрели. А ну придави и попробуй покрыть. Овал! А я овал другой смотрю, понял? Вверх. Вертикальный, а ты ж... Короче, нихуя. Короче, будем устранять. Соберем. Пишите комменты, получилось, не получилось. Ну, я думаю, все получится. Потому что это мастерская автопрочек. По реставрации ходовой. Вычищаем все натертые места. Это Passat CC. Опора новая. Амортизатор в отличном состоянии. Взяли вот такой шланг, не знаю какой там, поливочный, самый толстый, который есть, плотный, то есть. И накрутили почти виток во избежание трения металл об металл. Сейчас установим, посмотрим, что за шляпа. Может вообще нахуй сейчас это взорвется тут все к хуямбу. Серый, я пока замерю, что у нас получится. Все, а ты знаешь, села. Да, она сейчас туда вдавится и будет пушечно. Почему, блядь, тут нельзя было резиночку поставить? Ну, мы еще не знаем, может это не оно. Выебываемся. Может. Сейчас соберем, поставим, отправим клиента кататься. Если все исчезло, значит это работает. Или нужно новые пружины было покупать, да? Потому что, смотри, верхний виток идеальный, вот это твердое покрытие на месте, а внизу все стерло. Наверное, из-за того, что песок туда сыпется и абразив. Типа абразивчика там. Приехали, поставили. Я смотрю, что не стоит. Конечно, результат, все втянули, собрали. Сам колесо забыл поставить. Вот как этот путь видит. Смотрите, видите, какое расстояние между витком и замком. Сейчас. Там пишите, спрашивайте комментарий. Получилось, не получилось. Passat CC. 12.
І Хоч і на горшок.